«Прости», раздалось в тишине, тяжелое молчание разбив. И капельки дождя на маленьком окне упали, пламенное стекло омыв. Погасли свечи, во мраке скрылись лица, и горькая слеза разбилась на полу. Дрожит неперевернутая днем страница. «Прости», вгрызается во тьму. А ожидание душу разрывает, и с криком рвется сердце из груди. И снова слово губы покидает, знакомое, печальное. «Прости».